Добрый день, дорогие друзья. Я э, хотел просто воспользоваться ситуацией, потому что вчера мы, э, мы с э, Николаем Катеринчуком представляем депутатскую группу ветеранов Афганистана за майбутнее в Верховной Раде. У нас 11 депутатов, я являюсь руководителем. И вчера во время посещения премьер-министром Украины военного госпиталя вместе с министром социальной политики госпожой Денисовой мы с удивлением услышали о том, что э, по итогам этого визита предполагается, и Кабинет министров принял решение о создании службы по делам ветеранов, инвалидов и участников АТО. На самом деле на сегодняшний день в составе правительства есть центральный орган власти, который называется Государственная служба по делам ветеранов и инвалидов. 4 июня сего года с подачи нашей Всеукраинской ассоциации ветеранов Афганистана руководителем этой службы был назначен полковник Гугин, ветеран Афганистана, кавалер двух боевых орденов, человек, который активную позицию занимал и в 2004-2005 году во время революции, и на Майдане был, и два месяца человек сегодня работает. Мы не понимаем, для чего создавать новую службу, реорганизовывать, сокращать, выплачивать заработную плату сотрудников, в то время как два месяца как работает новый руководитель, которого поддержали ветераны Афганистана, и, и участники боевых действий. Поэтому мы сегодня сделали такое заявление, собрали подписи на президента премьер-министра и считаем, что нецелесообразно в условиях дефицита бюджета ликвидировать службу, выплачивать пособие, вместо того, чтобы действующую службу, которую ветеран войны в Афганистане возглавляет, добавить два слова – участников антитеррористической операции и заниматься решением этих проблем. Поэтому, пользуясь случаем, я хотел бы сделать заявление о том, что, на, мой, на наш взгляд, премьер-министра вводят в заблуждение. И министр социальной политики на прошлой неделе, господин Денисова, заявил о том, что и служба по делам ветеранов не нужна. А вчера, оказывается, нужно создавать новую службу и э, вести, нести двойную бюджетную нагрузку. Поэтому мы хотели бы предупредить тех, кто пытается играть в политические игры, что мы, ветераны войны афганской, не допустим этой ситуации. И руководить этой службой... Год не было руководителя должны люди, которые понимают. И заканчивая свое короткое выступление, я хочу вас проинформировать о том, что мы, Союз десантников Украины и Всеукраинская ассоциация ветеранов Афганистана, приступила к формированию элитного подразделения, значит, профессионального батальона, состоящего из офицеров войск специального назначения ВДВ и ветеранов афганской войны, которая в ближайшее время будет сформирована в основном офицерский состав, экипирована по последней слову техники, профессионально подготовленные обученные люди. Я думаю, это будет элитное подразделение вооруженных сил, которое будет выполнять профессиональные задачи, исходя из того, что выполнять и формировать это подразделение будут ветераны, офицеры спецназа, ВДВ и афганской войны. Спасибо за внимание. Я хотів дикі слів сказати відносно те, що зараз говорив мій колега Сергій Коніцин. тим, що це дуже чутливе питання для нашого братства афганського і тих людей, які розуміють, наскільки це чутливе питання в соціальній сфері, в питаннях захисту інвалідів. І мені здається, що тільки ті люди, які це пережили і переживають кожного дня, знають, з яким серцем можна до цього підходити. Тому була визначена кандидатура. Ми за неї поручилися. Ми за неї відповідаємо, щоб там не було жодних корупційних діянь. Якщо вона комусь заважає, то, будь ласка, претензії давайте публічно обговорювати. Якщо це політичне ігрище, то ми їх дуже швидко закінчимо, особливо з пані Дінісовою, яка вводить в оману прем'єр-міністра. Тому я думаю, що це таке публічне попередження. Зараз ми перейдемо до іншої теми. Шановні представники засоби масу інформації, ви знаєте, що сьогодні під стінами Верховної Ради є багато людей з різними гаслами. Одні вимагають люстрацію, інші вимагають інший закон про вибори. Деякі, хто вимагає питання, що було пришвидшено ратифікація асоціації з Європейським Союзом. Сьогоднішня тема нашого брифінгу і зі мною Тут мій колега по європейської партії України Дмитрій Марінов, який буде розказувати про Харків. У нас в парламенті зареєстровано дві постанови про дострокове припинення повноважень харківської міської ради, і цей процес сьогодні набуває достатньо гострих політичних питань. Саме в Харкові і Дмитрій, як представник європейської партії, єдиний депутат в цій структурі Харкова, зараз розкаже про те, що там відбувається, і про ініціативи, які мені здається, Верховна Рада має підтримати негайно. Будь ласка, добрий день. Марінін Дмитрій, Європейська партія України, депутат Харківського городського 6-го созиву. Я думаю, что ни для кого не секрет сегодня, что Харьков и Харьковская область являются фактически прифронтовой зоной. И для того, чтобы Харьковская область не превратилась из прифронтовой зоны в зону АТО, сегодня необходимо депутатам Верховной Рады включить в порядок денный вопрос по постанову, проект постановы который зарегистрирован в Верховной Раде, и проголосовать его. Проголосовать за распуск Харьковского городского совета. Проголосовать за отставку Керноса. До тех пор, пока этот городской совет и Кернес будут представлять Харьков, угроза войны и сепаратизма сегодня сохраняется. И поэтому я хотел бы с этой трибуны обратиться и настойчиво попросить, настойчиво попросить от всех харьковчан, от всего прогрессивного Харькова, проголосуйте и включите это в порядок денный. Я приведу вам только два примера. Последняя сессия Харьковского городского совета, 34-я. Перед тем, как выступить перед залом сессионным, я попросил присутствующих в зале встать и почтить минутой молчания память погибших солдат которые воюют сегодня в зоне АТО. Я вам могу сказать, что встали только единицы. Второй раз мне пришлось повторить это с повышенным тоном. И только когда они получили команду Кернеса, отмашку его, они начали медленно и неуверенно вставать. Что это за депутаты, которые не хотят почтить память погибших солдат, украинских солдат, наших, которые защищают единство страны? Второе. Вопросом, одним из вопросов было присвоение почетного звания почетный гражданин Харькова. За это проголосовали 69 депутатов, в том числе регионалы и коммунисты. В числе восьми были двое граждан Российской Федерации. Кроме того, один из них является представителем... Совета Федерации, Российской Федерации, той страны, в которой сегодня Украина находится в стадии войны. Я и все прогрессивные харьковчане сегодня это расценивают просто как настоящее разжигание войны, войны в Харьковской области. И обращаюсь сегодня еще раз от имени харьковчан к депутатам Верховной Рады включите в порядок денный данный вопрос, проголосуйте за отставку этого преступного, на наш взгляд, Харьковского городского совета. Спасибо.